Вы знаете, я не нахожусь ни в одной партии. Я являюсь наверняка большинством тех, кто присутствует здесь, без Но будущее моего государства Украины мне не безразлично. И поэтому я считаю, что существует владь, власть, существует э, также и народ. И, к сожалению, у нас есть разделение между властью и народом. Хотя конституция должна соединить, но это, к сожалению, не происходит. У нас в стране. Народ боится власти. Народ боится тех, кого выбирают наше предвыборные, э, время предвыборное. И это парадокс в нормальных разных государствах, недалеко отсюда, наоборот. Власть боится народа. И так и должно быть. Ну и я не ну, занимаюсь политикой, с одной стороны. С другой стороны, то, что происходит политически в Украине, мне не безразлично. Поэтому я... Хотел бы, чтобы не только лишь наше старшее поколение шло на выборы, а шли все на выборы. У него есть право, имеют по возрасту, чтобы все шли на выборы, поскольку если голос свой не отдать, то его заберут. Мы слышали о манипуляциях, мы знаем, как это у нас делается и практиковалось у нас на протяжении более 20 лет независимости Украины очень часто. Поэтому я желаю только лишь, чтобы и призываю, это мой гражданский долг, как не парти... не партийного человека, мой гражданский долг призывать идти на выборы. А каждый человек решает сам в кабинке, за кого он голосует. Можно присутствовать на разных политических мероприятиях, разных мероприятиях, и, конечно же, понравится, которые организовывают многие партии, или силы, или власти. Но человек будет находиться тет-а-тет, -а -тет сам собой, в кабинке, и он принимает сам решение, за кого, конечно, не голосовать, и как он будет тоже. Спасибо.